Если вы увлекаетесь наукой, то вам точно нужно это услышать. В нашей Вселенной правят бал 4 фундаментальные силы, и сейчас мы разберемся с каждой. Начнем с гравитации. Именно благодаря ей яблоки падают на Землю, а планеты вращаются вокруг звезд. Дальше – электромагнетизм. Он питает ваш телефон и заставляет магниты притягиваться. Сильное ядерное взаимодействие – это то, что скрепляет ядра атомов, обеспечивая их стабильность. Представьте, как будто это клей внутри каждой мельчайшей частицы. А что насчет слабого ядерного взаимодействия? Оно стоит за радиоактивным распадом и помогает звездам, таким как наше Солнце, сиять. Итак, вот они – гравитация, электромагнетизм, сильное и слабое ядерное взаимодействие. Вселенная в 2 словах. Не так уж и сложно, правда?